Здрасте, сегодня я хочу вам прорекламировать вот такой вот кошелечек. Он очень удобный, выготовлен из хорошего качества, он идет лаковый, такой расцветки, то есть она идет золотистая и сиреневая. Открывается кошелечек наш такой, вот так вот. Внутри кошелечка мы видим такие отделения для визитных карточек. И одно отделение для фотографии можно вставить или еще для чего-нибудь либо. Здесь идет еще одно большое отделение, куда мы можем положить всякие мелочи или же деньги. Далее идут тоже отделения для денег. Одни отделения идут простые. И еще одно отделение идет на молнии. Вот такое, оно на молнии. Молнию не видно, потому что она черная и тоненькая. Еще одно отделение вот на такой защелочке. Когда мы его откроем, тут для двух отделений. Сами удивимся, да? Вот так вот оно закрывается в том же качестве. И сзади оно выполнено таким же образом. Кошелечек очень практичный. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.